Эй, народ, с вами я, Андертейл. И если вы помните, как-то я делал мини-туториалы, как пройти Санса и Андайн. Так вот, спустя долгое время я решил вернуться, только уже более подготовленный. С нормальным микрофоном, а не через телефон. Если вы не знаете, на какой тапок я снимал, Honor 8s Prime. Если будет громко, просто чуть-чуть убавьте. Вот так вот просто проходится Андайн. Ну, а мы с вами еще спишемся, встретимся. Потому что нас еще ждет Санс. Get done, get on!